Всем привет, ребята, с вами Даня и с нами Олесик. Он еще не снимался в нашем ролике. Ну, я сейчас звук побольше включу, чтобы у вас было лучше. Хорошо слышно. Ой. О, все. Да. Так, мы через пару секунд начнем играть. Лес, я тебе одну тактику и расскажу тут. Дуже хорошая тактика. Да, а еще, ну, это вообще хорошо по вентиляции лазить, я тебе так скажу. Так, ну, с да, еще с торговцами торговаться можно.

тебе, наверное, ты же собрал предметы. Да я вообще попасть не мог. Ну, не знаю, не знаю. Я в столовку пойду. Спасибо. Да, пошли что? столовку. Ё-моё, Кока-Кола. Ты взял лито с да хоть да бок, не, да, не, хоть не, бокси. да хоть бок, бок Сикова, да хоть бок не все я мог. А я в тебе не стою на всю юдинку. А, ты что, шпагат хочешь сделать на мне? Что? Ты, ты, шпагат хочешь сделать на мне? Да не, я просто тут не могу, типа, вообще я не могу, вообще и даже коврик меня не открывается. Бачишь? Я тебя до... буду ночевать. Понял? О, давай. Мне пофиг! Я мопсик! Я пришел до той... До той тетки, чтобы я... А мне пофиг! Я мопсик! Я сам знаю, с тобой. Да! на дворе. А я вообще зара тут в колось вентиляции. А я даже в вентиляции залазить не могу. Че у тебя хана? Мне не хана надеюсь. Знаешь что? Я его заманю. Но я в, в таком кутку, там меня так не может найти. Папа, Давай. Всем пока, ребята.